Абсолютно точно знаю. Любой, кто настаивает на продолжении войны, является мразью. Смысл этой войны был поделить бюджеты НАТО, наделать около 15 тысяч трупов. Порошенко, он вор и сын вора. А его отец сидел захищение социалистической собственности. Кличку Ширман, голова, которую едят. Они плевать хотели на любые минские договоренности, они занимались тем же самым, чем занимались в 90-е, только теперь с большим количеством оружия. И все, чего мы добились, это сдали восток. Помню в незапамятные времена, когда она еще была жалкой барыгой и видела ее в СИЗО в 95-м году. И она была совершенно не похожа на будущего выдающегося политика. Но в конечном итоге она потеряла товарный вид, доверие. И ей теперь только поют песню группы Ленинград «Ехай известно куда». Всю эту публику тупо перевешивают по фонарям. Потому что они вообще не способны ни к какому управлению страной. Как так? Им даже в голову не приходит, что в государственную инфраструктуру надо что-то инвестировать, а не только воровать. Они развалили все, что только могли. Вот эта вся мразь, которая пришла. Неужели нельзя было просто грохнуть ян и... и порешать свои вопросы внутри себя? Они разломали страну, они полностью страну обесценили как таковую. Вот и все. Есть у этих людей хотя бы зачастки мозга?